Монди, Сыктывкарский ЛПК и глава Коми подписали соглашение о социальном партнерстве. Австрийская фирма, несмотря на санкции, продолжает работать в России и, более того, инвестировать в социально-экономическое развитие нашей республики. В свою очередь, власти прикладывают все усилия для поддержки бизнеса. О запасе прочности наших предприятий Ольга Коняева. Давление Запада все сильнее, но тем отчетливее понимание. Сделаем все, чтобы устоять. Предприятия перенастраиваются, правительство включается в решение любых трудностей. Падение рынка автопрома сказалось на работе нашей компании «Комитекс». Это один из лидеров производства синтетических и нетканных волокон в стране. Значительный объем продукции, шумоизоляционные и обивочные материалы поставляли как раз для автомобильных производств. Но линия не простаивает. Предприятие сразу увеличило выпуск другой своей позиции – геотекстильного полотна. Его используют при строительстве автодорог по всей стране, а изготавливают из обычных пластиковых бутылок. В сутки их перерабатывают больше 80 тонн. Предприятие полностью работает на вторичном сырье. Данное сырье поступает на технологическую линию, где получаются продукты для нефтегазовой промышленности, для автомобильной промышленности, для швейной промышленности. И путем некоторых доработок уже получаем конечный продукт. 110 миллионов квадратных метров в год нетканых материалов, более 50 видов продукции. Поставки внутри страны. С этим проблем нет. А вот запчасти для уникального европейского оборудования пока закупить не удается. Трудности с логистикой. Впрочем, запасы еще есть. И партнеры с доступом к рынкам готовы помочь. Предприятия системообразующие претендуют на получение государственных мер поддержки и вот-вот воплотит в жизнь новый проект. В 2021 году нами начат инвестиционный проект по закупке новой комплектной линии, которая позволит увеличить объем производства еще на 25%. Сейчас линия готова, и мы занимаемся ее отгрузкой из Китая, что тоже сейчас связано с определенными трудностями логистическими и с теми ковидными ограничениями, которые в Китае сейчас присутствуют. Но надеемся, что проект будет осуществлен в сроки. Монди с ЛПК, как и все остальные предприятия целлюлозно-бумажной промышленности, столкнулась с рядом ограничений, включая импорт химикатов, запчастей и других материалов. Пока, впрочем, на несколько месяцев комбинат обеспечен всем необходимым. Со стороны правительства Российской Федерации и правительства Республики Коми мы сегодня прикладываем все усилия, чтобы предприятие в текущих геополитических условиях функционировало стабильно. Работаем в полном контакте 24/7. Австрийская компания работает над цепочкой поставок, обновляет долгосрочную стратегию и, внимание, сохраняет объемы поддержки социальной сферы республики. Владимир Уйба и генеральный директор комбината Клаус Пеллер подписали соглашение о сотрудничестве на 2022 год. 530 миллионов рублей на поддержку районов, где работает предприятие, на ремонт и обслуживание дорог, на строительство врачебной амбулатории и ФАПа в Усть-Куломском районе и даже на работу мини-футбольного клуба «Новая генерация». Поддержка для республики для нас это очень важная часть. Уже, по-моему, 15 лет. У нас такая традиция, это не только традиция, это ответственность. Мы эту ответственность очень хорошо понимаем, именно где мы очень активно и сильно работаем в районах. В условиях ограничения поставок продукции из-за пределов страны собственное производство становится важнейшим фактором в поддержании устойчивости всего народного хозяйства страны. В Коми есть предприятия, снабжающие продовольствием республику, районы и отдельные поселения. В Усть-Вымском районе 4 крупных фермы. Хозяйство Имзари Дарсалия в Окваде поставляет в магазины и бюджетные учреждения молоко, мясо, сыр, свежий хлеб и выпечку. 1000 литров молока в день и готов расширяться. Говорит, еще бы такую же ферму. Доят на молокопроводе сейчас и облегчилась работа. И доярки вот так бы рады, то, что мы переехали на эту ферму.
Часть молока фермер поставляет на Сыктывкарский молзавод. Здесь перерабатывают до 60 тонн сырья в сутки. Ассортимент выпускают без срывов по заявкам магазинов и учреждений. Сколько нужно, столько и производят. На предприятии готовы при необходимости объем продукции увеличить. А в случае непредвиденной ситуации резерва сырья и упаковки хватит на пару месяцев бесперебойной работы. Хотя со дня на день ожидают новый завоз тетрапаков. Поставщики проверенные. Сегодня завод выпускает почти 40 наименований продукции для республики. Мы с вами находимся в аппаратном цеху. Здесь проходят основные процессы обработки молока, сепарирование, нормализация, гомогенизация и пастеризация нормализованных смесей. Сыктывкарский хлебозавод работает без перебоев и старается максимально сдерживать цены на продукцию. Это стратегическое производство для обеспечения продовольственной безопасности столицы и в целом региона. Главный вектор сейчас – сдержать цены на хлеб для населения. Мука начала дорожать еще в прошлом году, а за последний месяц выросла в цене еще на 12%. Это беда всей отрасли. В такой ситуации государственная поддержка – хорошее подспорье для стабилизации стоимости главного продукта на столе потребителя. А еще сыграла на руку собственная политика непрерывного развития. Мы на протяжении последних 5 лет достаточно активно ведем модернизацию предприятия. Используем как собственные средства, так и заемные. Используем кредиты с льготной процентной ставкой. И нам это помогло тем, что в данный момент у нас достаточно обновленное производство, не требуется каких-то вложений капитальных в устаревшее оборудование, соответственно, нет ремонтных работ. Современное оснащение – это автоматизация процессов, контроль качества, безопасность сотрудников. Электрические печи заменили на газовые, закупили тестоделительные и другие чудо-машины. Вот одна из новых – линия ронда. Здесь тесто раскатывается до нужной толщины, начиняется, нарезается. Настройки согласно рецептуре до миллиметра и грамма. Для развития нужны новые вкусности. За 5 лет ассортимент увеличился в 4 раза. Сегодня с конвейера сходит 35 тонн продукции в день. Это, например, процесс рождения языков с сыром. Дозирую начинку, проверяю вес, настраиваю и запускаю. На данный момент вес языков должен 30-33 грамма. Предприятие производит 240 наименований продукции. Это новая позиция, буквально в прошлом году разработанная. Пирог творожный бывает еще с яблоком, корицей и вишней. Соотношение цена-качество понравилось потребителям, пришлось увеличить объемы производства. Хлебозавод – это еще и 730 рабочих мест на производстве и в магазинах. Как здесь говорят, никаких потрясений не ощутили, несмотря на трудности хлебопекарной отрасли в целом, с перебоями сырья и ценами. В процессе реализации крупный инвестпроект строительства склада и автоматической подачи муки в нужной дозировке сразу на производство. Это экономия сырья и трудовых ресурсов. И главное – стратегический запас муки – сразу 360 тонн. Перебои не страшны и нашему производителю напитков. Сейчас мы готовимся к импортозамещению, можно так сказать. Поскольку много говорят очень о том, что исчезнет кола из нашей торговли, нам уже пришли образцы колы, которые мы будем дегустировать, пробовать и выбирать самую вкусную колу, чтобы потом начать опять выпуск на нашем предприятии. Полностью отечественный продукт. От ингредиентов до упаковки изготавливает Сыктывкарский пивоваренный завод. Любимые напитки – лимонад, буратино, колокольчик и, конечно, квас. Завод производит 11 наименований безалкогольных напитков, 3 вида кваса, такой как Матрена, это наш фирменный квас по нашей собственной рецептуре, квас сыктывкарский и, конечно же, квас хлебный, который в летний период мы продаем через квасные бочки. Сейчас технологи и купажисты трудятся над заветной формулой популярного заграничного напитка. И совсем скоро на прилавках магазинов появится наша местная коми-кола от Сыктывкарского